четверо старших братьев приходят в дом. Нет, возвращаются. Ну, например, с войны. Старший слегка хромает, второй молчит. Младший некая любимица за столом смотрит на них, не мигая. Глаза полны слез и еще чего-то, возможно, стыд. Хвасталась перед подружками по двору, нарассказала: умницы, гордецы. Смотрит теперь и видно, не по нутру, сколько от них осталось на той войне. Третий с четвертым, правильно, близнецы. Всех теперь различают по седине. Четверо старших братьев. Вернулись все. Мама от счастья плачет. Сестра встает и убегает. Третий глядит ей вслед. Старший кивает, делает шаг вперед. Там, где с утра подтаял вчерашний снег, лужицу забирает некрепкий лед.